Друзья, всем привет! Вот на данный момент стены половина заштукатурили, потолок тоже заштукатурил. Вот так получилось. Завтра буду эту стену штукатурить, потом тоже это покажу, как будет выглядеть. Здесь эта стена уже сохнет, и осталось здесь вот эту стену краску убрать, здесь гипсокартон корпус собрать, потом это тоже покажу, как будет выглядеть. Всем спасибо за просмотр, всем пока.